Позитивия. Детский сад 21 века. Ребята, давайте играть. Сегодня ты на год постарше, и вместе мы пришли. Да, такой аккуратненько. Свечку не задуешь. А это мы все вместе. Да. Ну, София. Дуй. Молодец. Все, Ванечка, кто еще пожелает? Я желаю, чтобы ты была здоровой и счастливой. Ой, замечательно. Знаете что? Что дальше, Марьяша? Я тебе желаю здоровья, счастья, чтобы ты слушала маму и папу, тебя любила. Чтобы был телефон, да?